Друзья, всем привет! Сегодня мы на примере Шкода Octavia 5 будем обклеивать моделином приборную панель. Вот. Чтобы она не скрипела у нас. Так, для этого первым делом необходимо снять блок управления светом, я уже снял, и саму пластиковую накладку. С одной стороны и с другой стороны. Также она на двух защелках. Снимается достаточно просто. Я использовал вот такие съемники. Купил за 300 рублей, заказал для снятия обшивки. Дальше нам необходимо снять вот этот кожух под рулем. Просто тянем его на себя и все. То есть необходимо приложить немного усилий, конечно, чтобы защелка она выскочила. После чего откручиваем два торкса. Соответственно, вот здесь торкс один и вот здесь второй. Откручиваем их. Дальше берем две обычные пластиковые карточки и вставляем сверху. С одной стороны. Раз, вы почувствуете, карточка преодолеет усилие. Это значит, вы вставили правильно. И с второй стороны. Два. Ставили и вниз. Давим на себя, тянем. Все. Вот таким образом снимается панель. Дальше просто тянем ее на себя. Все, вот у нас панель демонтирована. Вот она у нас в руках уже. Вытаскиваем ее. Вот. Так вот, друзья, смотрите. Я уже здесь в местах соприкосновения пластика с защелками уже обклеил моделином. Это только сверху. Теперь еще необходимо, думаю, пройтись по периметру самой панели приборов. И также снизу необходимо обклеить. Так вот, друзья, я обклеил уже верхнюю часть. Верхнюю часть обклеил. То есть вот таким вот образом. Четко вот по контуру, по краю самому обклеил. Осталось нижнюю часть обклеить. Результат также покажу через несколько минут. Вот, друзья, я проклеил снизу. Проклеил вот эти сами ушки. Вот эти самые ушки крепления с другой вот стороны, с внутренней вон. То есть в местах соприкосновения. Ну и в принципе все. Буду сейчас устанавливать панель приборов на место. Так, на место устанавливаем. Так, снизу заводим тут. Раз. Сверху тихонечко. Так как мы сейчас наклеили моделин, то уже будет достаточно плотно заходить панель приборов. Вот главное не передавить. Панель приборов установлена. Как видите, все уже закручено, все прикручено, вот, все прикручено, все установлено. Так, дальше устанавливаем вот эту пластиковую накладочку, которую под панелью прибора обратно. Просто защелкиваем раз с одной стороны, два с другой стороны. Все село на свои места. Далее вот здесь у нас пластиковая накладка. Вот ее необходимо будет также проклеить, потому что она издает различные звуки во время езды по неровностям. Сейчас я вам покажу. Так, вот таким образом проклеил эту детальку. Теперь буду устанавливать на место. Так,
Вот, ребят, проклеил. Вот, ребят, проклеил еще одну деталь. То есть это где блок управления светом. В местах соприкосновения пластика. Вот эту деталь я уже проклеил. Довольно плотно зашла. Ну и теперь при нажатии никаких посторонних скрипов не доносится. Соответственно, все сделано правильно. Так, вот, ребята, установил. В принципе, довольно неплохо. Скрипов практически не слышно уже. Но вот есть такие моменты. Вот такие моменты, видите, немного манделина выпирает. Просто берете канцелярский нож, либо что-то острое. И вот таким вот образом его туда-обратно заталкиваете. То есть ничего страшного, если вы немножко с размером не угадали, надо было поуже подрезать. Я его не подрезал, а прямо так приклеил. Вот таким вот образом туда его заталкиваем. Ну и все. Ну и вот здесь немножко сверху. Ну и все, друзья. Все элементы обратно установили. Теперь, думаю, будет намного приятнее и комфортнее ездить. То есть без посторонних разных шумов, скрипов и так далее. Всем спасибо за внимание.